Всем привет! Меня зовут Настя, и сегодня я делаю видео вместе со своей лучшей подругой Лизой. Привет! И сегодня мы делаем видео шепот ютуберов или по-английски Whisper Challenge. Наверное, уже все знают правила этой игры, а точнее челленджа. Для этого нам понадобятся всего лишь наушники, э, которые очень громкие и телефон с музыкой, потому что э, челлендж без музыки просто недействителен. отправила, правила, как я уже сказала, этой игры, но все равно объясню, кто не знает. Один человек должен одеть наушники и слушать музыку, а второй должен говорить ему словосочетания, предложения или вопросы. Для начала мы будем, как я уже сказала, говорить словосочетания, затем просто предложения и затем вопросы. Мы будем говорить три сочетания, три предложения и три вопроса сейчас я буду первая, так как мы уже снимаем, наверное, переснеумываем уже третий раз, и поэтому все время проигрывала, проигрывала, я, и поэтому я буду первая слушать петь. Говорящий собак. Говорящая? Да. Собака. Собака. Козявка? Нет. Собака. Собака, да. Говорящая собака, да. У, -у, У. Второе. Красный мячик. Ты уверена, что хочешь, чтобы я это сказала? Да. Красная пиписка? Нет. Красный мячик. Красный? Да. Мячик. Матч? Мячик. Мяч? Да. Красный мяч? Ик. Мячик. Ик? Красный мячик? Да. Круглая картина. Круглая жопа? Картина. Картина? Да. Картина. Круглая картина. Круглая картина? Да. я отгадала все три сочетания теперь лиза слышно ну и э, так как сейчас лето я буду задавать очень летние общие сочетания вопросы и вообще я вот так вот прикрою чтобы она не смогла почтыть. вот э, какие-то очень летние будут такие как клубничка малинка там и все так далее сладкая малина соломинадра Сладкая. Сладкая малина. Блин. Малина. Малина? Да. Сладкая малина. Да. Эм, второе, так как э, очень жарко. Мысли это вообще очень холодный. Мы все ходим в джинсах, в лосинах. И никто практически не ходит в шортах. Вот. Эм, мы помечтаем и скажем эм, жаркое лето. Жарная задница. Жаркое. Шоколадка. Жаркое. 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 Жаркое лето. Жаркое лето. Да. Вот тут тупица. Дура? Нет. Не, не дура. Я тебя А что ты меня не слышишь? В принципе, я тоже не слышу. И третья, последняя. Тёплая вода. Жопа слона? Что? Тёплая. Тёплая. Жаркая? Теплая. Тёплая. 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 Вода. Вода. Да. Теплая вода. Да. Попить. Молодец, что сказать. Жопа слона. И... и теперь мы будем говорить предложения, например, такие как э, котик пошел в туалет. И, например, котенок э, родился, маленький котенок. Например, вот такие вот. Ну и Большая собака ушла в лес. Большая собака кусает себя за жопу? Нет. Большая собака ушла в лес. Большая собака ушла в лес. Ушла в лес. В мусорку? В лес. В лес? Да. Большая собака ушла в лес? Да. Черная дверь открылась. Человек пернул. Черная дверь открылась. Черная дверь открылась? Да. Холодильник съел человека. Холодильник с едой? Холодильник съел человека. Холодильник съел человека? Да. Что? В принципе, я когда слушаю, я чуть-чуть слышу то, что она говорит, то есть я не считаю а я слышу, потому что если мы делаем очень громкую музыку, то потом будут просто болеть уши, поэтому я сделаю чуть потише. И как я уже сказала, я буду говорить только... Не нравится моя музыка, да? Да? Моя музыка ей не нравится. Это нормальная песня. И у меня... А... и как, как раз же про лето. Сегодня мы пошли на речку. Чтобы пошли в вечер играть. Сегодня... Сегодня мы. Мы пошли. Пошли. На речку. На речку. На речку. Да. Сегодня мы пошли на речку. И я, наверное, уже говорила. Даже не, наверное, говорила. Я буду говорить только летние. Я повторяю это уже сотый раз но, ладно, просто лето все-таки последний, последний, последний месяц, месяц, лето, лето. Что слышишь, что ли? Погромче сделаю. Сейчас он слышат. Так. И последнее я какое-нибудь очень-очень трудное. Это летом у нас было очень-очень жарко. Лето у нас очень-очень жаркое. Летом. Летом. У нас. У нас было очень-очень жарко. Что? У нас было очень-очень жарко. У нас было. Было. Было очень-очень. Очень жарко. Как она это слышит, я не понимаю. Ну, короче, когда мы будем делать вопросы, я ей просто запущу. Как еще слышала? <laughs> что, послушаю, что ли? Вот так вот, что ли? Нет. <laughs> а теперь что? Вопросы. Сейчас вопросы, да. Давай <laughs> я сейчас погромче сделаю. Так. Ты когда-нибудь в мусорку? Когда-нибудь лизала в мусорку? Возраст не главное победа. Что я сказала? Ты сказала, типа, э, ты реально, типа, любишь Леву И сказала, типа, возраст, типа, не главное. Типа... Я задала другой вопрос. Давай еще раз. Да. Ты когда-нибудь лизала в мусорку? Еще раз. Ты когда-нибудь лизала мусорку? Я никогда не лизала пиписки. Нет. Мусорку. Нет. Ну, блин, ты. Фу. Ну, ясен хрен. Забыла сказать, что вопросы мы будем отвечать, а не говорить, какие они. Так, должна, если бы тебе предложили 5 миллионов? Скорее всего, нет. Потому что мне кажется, то, что если тебе дадут 5 миллионов, ты не станешь облизывать чьи-то жопы. Я бы этого не делала, по крайней мере. Хоть и очень большие деньги. Вот если бы там было 100 миллионов евро, там, вот тогда бы я облизала, наверное. Ну, только Левина. Ничего не подумает об этом. Или, или мамы. Я задала другой вопрос. А? Я задала другой вопрос. Какой? Ты бы спрыгнул со второго этажа, если бы тебя дали этот миллион. да. Нет, нет, не спрыгнула. Со второго? Да. Нет. Чего что ты снова бы себе что И последний вопрос. Ты считаешь себя лучше всех? лучше на земле, да. Сначала послушалась, что самая, типа, считаешь, что это самое красивое, потому что я то такого не сказала. Ну такая, лучше, наверное. Ну да. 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 Мне и она лучше. Не нравится ей моя музыка, да? Я люблю все, все, все английское. Тут У меня половина идет обе секретки. Итак, так же Нормально, давай, иди сюда. Я, Я только это? Ты. Ты. Ну, а? Я, а. Ты купалась этим летом в море? Нет. Нет. Я не купалась этим летом в море. Так я Так как она очень хорошо слышит, я делала самую громкую. Ты видела этим летом славу? Ты рисовала чешую жопу? Ты видела этим летом славу? Славу. Бррр, бррр. Слава? Да. На мотике? Нет. Earth... Ты видела этим летом... Hire... Я видела славу на мотике? Не на мотике. БРР! Не на мотике. Да. Ты видела этим летом славу? Да. Я, наверное, скажу глупость, но мы просто... Я скажу реально, что вместе с я люблю мальчика примиреного, как мужа пометил. А, слава. Если бы, слава, я предложил выйти за него замуж, твое выражение нельзя какое бы было. Да. лица если бы слава взял тебе сейчас выйди с замуж да какое бы у тебя было выражение лица выражение лица да выражение лица что выражение лица Покажи на да, камеру. Ну вот, сейчас с вами попрощается Лиза. Вот, и пойдет уже. Пока. А, по Пожелать. А, э, и туда вообще то уходить надо. Mm -hmm. Так, ну что-то не там, наверное, да, там. Я желаю вам сейчас счастья, здоровья, любви, удачи, Много всего всего. Много славы. Много жира и сладостей. Вот. А ты куда пошла-то? Да? Я в дверь. Да, вообще, да, ну, очень... э, так как просто я снимаю на камеру и выключать я сама не смогу, поэтому я попрошу Лизу, чтобы она пошла туда. Итак, девочки мои дорогие, я хочу пожелать вам счастья, здоровья. А также не забывайте ставить пальчики вверх. И кошечка пришла не забывайте ставить пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал внизу. так не забывайте улыбаться, оставайтесь такими же позитивными креативными. любите жизнь. И знаете, я вас люблю очень сильно. И следующее видео будет, скорее всего, тоже с Лизой. И это уже будет э, видео, кто из вас, скорее всего. А вот Сейски, это ее кошечка, которую я чуть сюда. Она просто любит у меня там сидеть, она вот так вот там сидит, успокаивается. И даже и Лизе тут веркает. Какой Ну что ж, на этом было все. Пока-пока. Ждите новых видео.